Здорово, с вами Макс. Сегодня разберем такую тему, как ханинговочная головка. Короче, это такая вот хрень, трезубец, треугольник, не знаю, как хотите называйте, похуй. Ситуация такая. Группа у нас, неважно, это двухтактник, четырехтактник. Бывают такие ситуации, когда чуть перегрели и прихватил. Вот такие вот... Сейчас мы. Вот такая вот хрень остается на поршне. Ну, с поршнем тут сложно что-то сказать, скорее всего, заменим. Он стоит не так дорого по сравнению с цилиндром. Цилиндр, не сказать, что продратый. Сфокусируйся. Давай, сука. Не сказать, что продратый, но на нем есть вот такие вот следы прихвата. Обещает, что ханинговочная головка нам в этом поможет. Она зажимается в шуруповерт и творит чудеса. Стоит такая штука 800 рублей. Я купил самую дешевую. Фирма это у нас... Это не реклама. Мастак. Ничего они мне не заплатили. Хотя бы я хотел, чтобы мне заплатили. Так. Я не Даня Крастер и уже один раз попробовал. Сейчас покажу результат, что получилось. Это было чуть похуже, но вот с этой стороны остался, так сказать, задир. Но он не сказать, что задир, пальцем он не чувствуется. Вот такая херня осталась. Вот такая вот длинная полоса. А остальная нормальная. Как бы пальцем провожу, я не чувствую ее. Сверху вообще не чувствую, снизу немножко чувствуется. Вот это нижняя чувствуется. Пальцем, ну, совсем чуть-чуть. В принципе, все, можно подкинуть поршень новый купить. И это цилиндр еще походит. Тем более, эта фирма неплохая, Мототеч. Этот еще походит. Они мне тоже не заплатили. Очень короткие камушки на самом деле. Это фигня. Сейчас я возьму штангель и скажу, какой длины камушки. Камушки в таких случаях должны быть намного длиннее. (29 миллиметров камушек. Это очень мало. Я думаю, что в таких случаях камушек должен быть, ну, хотя бы на длину цилиндра. Это у нас тут 55 миллиметров. Хотя бы вот столько должен, такой длины должен быть камушек. Но есть, имеем то, что имеем. Как эта фигня работает? Зажимаем ее в шуруповерт. Камушки сжимаем пальцами. Вставляем за подлицо и на первой скорости шуруповерта, не до конца выжав кнопку, потихоньку начинаем, включаем и... Блять. Верхнюю часть прошли. Посмотрим, что получилось. Но перед тем, как получилось, я... Ну, ладно, сейчас покажу так. Если протереть тряпкой, результат почему-то становится немножко лучше. За счет того, что камушки короткие, на выпускном окне они чуть подкусывают, на самом большом окне. И слышны такие щелчки, я боюсь поломать сам камушек. Но на самом деле здесь ситуация посложнее, и здесь чувствуется до сих пор задиры. После обработки, сейчас фокусируемся мы. После обработки на камушке остается вот такие вот следы блестящие. Они очищаются с помощью ножика канцелярского и зубной щетки. Переворачиваем цилиндр, вставляем. То есть сквозняком не получается проходить, так как короткие камушки и... Включаем вторую скорость. А теперь включаем реверс в другую сторону на низких оборотах. Вторую скорость. Наебнулась. Так.
Ну, посмотрим, что у нас получилось. Сейчас протру тряпочкой. Ну, смотрим. Ну, с этой стороны... Короче, от нагара он его чистит. Все, что он делает, чистит от нагара. Ну, вот здесь, если посмотреть, то царапины... Но все равно немножко лучше стало, я скажу так. Не намного, конечно. По-моему, получше стало, если я не ошибаюсь. Вот так вот забиваются камушки. На самом деле эта штука не поломалась, просто когда на реверсе она раскручивается. Все, вот они снова, они пружинят. Короче, мое мнение, эта штука, да, она, конечно, стоит она, я не помню точную цену, рублей 800, что-то такое. Как я понимаю, срок службы у нее небольшой, по-хорошему она одноразовая, на одну группу. Хорошо пройти одну группу ей, и все, и она как бы выходит из строя. Но это как бы мое мнение. По итогу, подведем итоги. Ну, если честно, я результатом доволен. То есть, конечно, в идеал цилиндр не приведен. Видны задиры. Пальцем они тоже ощущаются. Но как бы группа такая стоит, ну, чтобы полностью где-то 3300. Сейчас в Ставрополе на данный момент цена. Вот эта вот ханинговочная головка, так называемая, стоит 800 рублей, допустим, по-моему, если не 600. Я точно цену не помню. И если даже ее купить на одну группу, эту головку, то результат, немножко она выравнивает группу, еще какое-то время она может поездить. В принципе, для этих целей я и покупал. По зазору тепловому, зазор тепловой, я бы не сказал, что там увеличился очень намного. И по просветам, просветов нету по периметру кольца. То есть выровнялось. Есть, конечно, небольшие просветы. Вот как раз таки, ну, камера их, наверное, не передаст. В области задиров есть там небольшой проблеск, просветы есть. Но а так, по сути, все равно как бы группу там, если экономишь, то с помощью этой штуки можно сэкономить и как-то выкрутиться, и какое-то время еще группа походит. Тем более Honda Dio, там где она легко меняется, группа. Есть варианты, это просто я показал один из вариантов ремонта, как можно обойтись. Оцениваем, подписываемся, с вами Макс.